страны ОПЕК скорректировали планы по добыче. Не выходим из нефтяного вопроса, продолжаем. Да. Мы немножечко еще захватим Казахстан сейчас. Прям красота будет невероятная. Так вот, что видно на этой табличке? Если вдруг вы не успеете посмотреть во время эфира, то в соцсетях, например, на ВК можно эфир найти, поставить на паузу и внимательно рассмотреть. Почему не на сайте ОПЕК? Потому что сайт ОПЕК сделан прекрасными людьми, изумительными, с очень прямыми руками. Поэтому эта табличка там читается настолько душераздирающе плохо, что ни в сказке сказать, ни пером описать. Спасибо нашим специалистам, которые эту табличку вытащили и показывают вам во всем ее великолепии. Здесь мы видим, как будет изменяться добыча в странах ОПЕК+, которые взяли на себя дополнительные обязательства по сокращению производства, то есть квоты, а есть дополнительные обязательства по сокращению, которые взяли на себя 8 стран. Добровольные. Добровольно. Такие серии. Мы готовы. Если что, Россия, Саудовская Аравия, Объединенные Арабские Эмираты, ну еще ряд стран, вот такие повышенные обязательства на себя взяли, но некоторые в силу разных причин где-то перевыполнили планы или недовыполнили. Вот нужно компенсировать сейчас эти самые планы. И вот в этой табличке указано, как именно это будет происходить. Как это вообще связано? Вот до этого Борис упоминал страшную штуку. Нефть марки Brent и налог на добычу полезных ископаемых на нефть. Налог на добычу полезных ископаемых на нефть в Российской Федерации занимает второе место по величине поступлений в этот самый бюджет Российской Федерации после НДС. Притом от НДС он, конечно, отстает, но отстает не так, чтобы очень драматично. Если в прошлом году порядка 15 триллионов рублей НДС дал, то где-то 10 триллионов рублей обеспечил налог на добычу полезных ископаемых на нефть, без учета газа. Это так, для понимания, почему вообще это важно. Вот эти все таблички, вот это вот все, какие-то баррели туда-сюда пошли. Ну хорошо, баррелей будет добываться больше. Это здорово, значит, будет больше денег. Не обязательно. А вот не обязательно, понимаете? А то, что новый план предусматривает больше добычи, не мешает уважаемым агентствам продолжать рассказывать 1,5 года уже о том, что, ребят, скоро будет избыток предложения. Избыток предложения. Что значит? Значит, цены должны падать. Знаете, что меня больше всего радует? Есть данные агентства МЭА, есть всевозможные другие рейтинговые агентства. И ни разу мы не слышали прогнозов от российских агентств. Время от времени что-то сообщает Министерство экономического развития, а больше никто. Мы внимательно следим за Международным энергетическим агентством, за Министерством энергетики США, за данными компании BP. Зачем угодно. Своего не даем. Это удобно. У нас были попытки, я вот сейчас помню, в году 2013, тогда еще на базе Сколково и еще одной организации, не суть важно, у нас попытались сделать нечто вот такое, сделали прогноз развития мировой энергетики, вот, в 2013 году. Который стал очень актуальным уже в 2014 году. Он стал страшно актуален в 2014 году. Ну и я бы так сказал, что одна из руководителей этого проекта была очень восторженным человеком, которой очень нравилось вообще все трендовое в мировой энергетике. Все побежали говорить о сланцевом газе? Говорим о сланцевом газе. Все побежали про сланцевую нефть? Говорим про сланцевую нефть. Все говорят про ВИА? Мы тоже говорим про ВИА. Вот. Но потом все перекрыл водород. До водорода не дошло. Там были отдельные прогнозы по водороду, но они тоже прекрасны, они тоже очень хорошо сохранились с 2019 года, когда они были презентованы. Большой привет некоторым из авторов этого прогноза. Ну, в общем, у нас как-то попытались это все сделать. Долетит там через все границы? Сомневаюсь. Ну вот. Я сомневаюсь. Вот. Тут, дорогие друзья, в чем дело? У нас предпринимавшиеся попытки что-то прогнозировать, ну, если мы выходим за пределы Минэкономразвития, за пределы деятельности Минэкономразвития, которая, заключается несколько в других вещах, нежели вот деятельность вот этих всех агентств, крупных аналитических компаний, вот всего такого. Так вот, все наши попытки что-то прогнозировать, они упирались, в довольно банальную вещь. Да что мы, лапотники, можем? Вот умные люди там говорят, что сейчас будет модно вот это, и все побегут туда. И мы тоже должны в этом ключе думать. То, что у нас должны быть какие-то свои представления о прекрасном. Зачем? Вот думать вовсе не обязательно. Важно бежать.
Да, это тоже правда. Это тоже правда. Вот, собственно говоря, все побежали, я побежал. Вот примерно на таком уровне это делалось. Будем надеяться, что в какой-то момент какое-нибудь агентство у нас появится, к которому тоже будут прислушиваться, присматриваться, и, возможно, которое будет свою позицию выражать. Но пока имеем, что имеем. А что мы имеем, дорогие друзья? А мы имеем следующее. В середине месяца, собственно говоря, как в середине любого месяца, уважаемые организации, например, Международное энергетическое агентство, например, ОПЕК, почему-то у которого есть свои представления о прекрасном, которых нам иметь не положено. Мы лапотники, мы должны просто смотреть, что старшие товарищи делают. Одна из ведущих стран на мировом рынке нефти. И у нас как бы атомная энергетика есть, и как бы с газом мы что-то... То есть мы должны какую-то вот повестку, наверное, свою продвигать. Или нет? Не знаю. Должны, не должны? Наверное, не должны. Так вот, Мэа, значит, сообщила нам следующее. Сказала княгиня Мария Ивановна. Друзья, YouTube блокирует. Возможно, наш канал следующий, и это видео последнее. Подписывайтесь на наш телеграм-канал Геоэнергетика Инфо. Ссылка в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь прямо сейчас, чтобы не потерять нас. Не ждите окончательной блокировки YouTube. Так вот, княгиня Мария Ивановна, а именно Мэа, сказала следующее, что, ребята, все будет плохо. Минус 300 тысяч баррелей в сутки. О чем речь? О том, что у них предыдущий прогноз был в марте, и он был на 300 тысяч баррелей в сутки лучше, чем тот, который мы увидели в середине апреля. Тут они прогнозируют, что в 2025 году потребление нефти во всем мире увеличится лишь на 726 тысяч баррелей в сутки. ОПЕК говорит, ребят, нет, мы, конечно, тоже немножко снизим наши ожидания на 1500, на 150 тысяч, на 150 тысяч, в общем, вот, на 150 тысяч баррелей, но на 1 300 000 вырастет потребление нефти. Кстати, тут хочется задаться вопросом, мы, верстая бюджет, верстая, какие-то, наверное, прорабатывая какие-то стратегии, законопроекты готовя, мы из каких показателей исходим? Кто прав? ОПЕК или Мэа? Мы к кому прислушиваемся? Раз своего мнения нет. Да. И тут управление энергетической информацией, потому что при Минэнерго Соединенных Штатов есть некая аналитическая структура, которую цитируют во всем мире. У нас тоже есть российское энергетическое агентство. Цитируют во всем мире. Тут вот ключевое. Так вот, тоже выдала свой прогноз. Давайте мы с этим прогнозом тоже ознакомимся для примера. Рост спроса на нефть может быть менее значительным, и мы, соответственно, снизили прогноз мирового спроса. Теперь мы ожидаем, что мировое потребление нефти увеличится на 0,9 миллиона баррелей в сутки в 2025 году. Вот не убирайте цитату, обратите внимание, Соединенные Штаты, как крупный производитель нефти, имеющий свои представления о прекрасном на энергетических рынках, некую свою позицию демонстрирует. Да, она как бы между Мэа и ОПЕК, но она обоснована, про нее говорят, на нее ориентируются. Почему важно говорить свою позицию, почему важно ее выражать, я сейчас скажу. Как это, кстати, отражается на экономике России в целом, тоже объясню. Так вот, на 0,9 миллиона баррелей в сутки в 2025 году, что на 0,4 миллиона баррелей в сутки меньше, чем мы прогнозировали в прошлом месяце. Однако, поскольку недавние изменения торговой политики расширяют диапазон возможных результатов роста ВВП, этот прогноз сопряжен со значительной неопределенностью. И вот тут давайте поговорим о веселом, о ценах на нефть. От чего они зависят? Наверное, как учит нас экономикс, как учат нас великий МакКоннелл и Брю. Просто встречается спрос, встречается предложение, жмут друг к другу руки и говорят, вот столько будет стоить. Нет, дорогие друзья, так не работает. Особенно если мы говорим про рынок фьючерсов. Вот, например, фьючерсы на июль. А сколько надо будет нефти в июле в мире? Кто-нибудь знает? Вот, уважаемые организации говорят, что примерно столько. И вот на это примерно столько ориентируется рынок. А в условиях высокой неопределенности любая новость, любой прогноз, любой комментарий аналитика склоняет чашу весов вот этих самых цен то в одну, то в другую сторону. И вот если бы у нас была некая своя структура, возможно, она бы пыталась, выражая нашу позицию, демонстрировать мировому рынку какую-то иную точку зрения на баланс спроса, на баланс предложения, объяснять, сколько нефти нужно будет миру в 2025 году. То есть
влиять через информационную повестку на эту самую, вот, на этот самый рынок. Мы в каких ценах заинтересованы? $60, $50 за баррель? Или лучше 70, 80, 90? Тут ведь еще какой момент. Если сейчас окажется недофинансирована отрасль, может возникнуть мировой дефицит. А за мировым дефицитом будет мировое падение спроса, потому что дефицит приводит к росту цен, резкий рост цен приводит к падению спроса. Вот такая вот интересная история. Опять же, это все еще вместе влияет на наполнение бюджета Российской Федерации. В рамках... Если мы говорим о суверенитете своей страны, то вот маленькая такая деталька, но она тоже играет достаточно большую роль. Именно потому, что поступление от наших топливно-энергетического комплекса – это 25% наполнения бюджета. Раньше было больше. Но 25% – это много. И вот такие колебания, когда кто-то в результате словесной, или, как говорят филологи, оральной интервенции влияет на котировки фьючерсов, вот, к примеру, это очень любит делать некто Трамп, по-моему, в Вашингтоне сейчас проживает, это влияет на нас. Тем более, что мы, помимо всего прочего, живем под влиянием урагана с женским именем Эльвира. Наполняемость бюджета зависит от количества рублей в долларе. Сейчас рублей в долларе стало меньше. В бюджет идет меньше рублей. И надо, чтобы в барреле было больше долларов. Но не всем, видимо. То есть, еще раз, смотрите. Какая-нибудь нефть марки Brent зависит от того, как... Я очень сильно утрирую. Зачесалась левая пятка у какого-нибудь трейдера, который прочитал новости, схватился за сердце и сказал: «Мама родная, уважаемые люди говорят, будет избыток предложения». Ну, значит, все, продавать, к чертовой матери. Никому эти фьючерсы будут не нужны. Все продают, и цена падает. А наполнение бюджета Российской Федерации от этого страдает. Я очень сильно сейчас, вот знаете, широкими мазками, но просто как это все связано с нашими уважаемыми зрителями, с экономикой Российской Федерации, как вот эти вот таблички, новости, аналитика влияют на повседневную жизнь. Кстати, что там с ценами? А то, знаете, рассказывали, целевые $50 за баррель, говорит министр энергетики Соединенных Штатов. А Трамп говорит $40 за баррель. Уважаемые аналитики говорят, ну все, началось падение, сейчас никому нефть будет не нужна, будут цены падать. Давайте глянем на график. Нефтяники будут приплачивать, чтобы забрали. Ну, такое бывало, конечно. Знаете, вот после резкого обвала, после которого все ожидали, некоторые ожидали продолжения. После бенефиса Дональда Фредовича. Когда он сказал: ребята, смотрите, как могу. Смотри, как могу, сказал он, и все рухнуло. Вот. А цены несколько поднялись. И сейчас, знаете, вот 67, 68, 7-8, как в известном анекдоте. Вот. И какого-то резкого падения не наблюдается. Однако, что вы знаете про словесные интервенции? Вот агентство Reuters передает слова министра энергетики Казахстана, который, кстати, Казахстан является частью ОПЕК+. Вот. И складывается впечатление, в том числе у российских СМИ, что Казахстан пошел против ОПЕК+. Это буквально заголовки, которые мы наблюдали. И не только в России такие заголовки наблюдались, но это не важно. Мы постараемся, сказал министр энергетики, скорректировать наши действия. Если наши партнеры, если мы не будем удовлетворены корректировкой наших действий, то снова будем действовать в соответствии с национальными интересами, со всеми вытекающими последствиями. Но из этого сделали вывод, что как только Казахстану скажут, насколько ему надо скорректировать добычу, Казахстан скажет: да плевать, я буду добывать сколько хочу. А моя подпись по соглашениям ОПЕК+, это так, виньетка. Там есть такой момент, что кому принадлежат казахстанские месторождения. Прямую на это и намекает. Да. Что есть обязательства Республики Казахстан по соглашению ОПЕК+, а есть поведение компаний-операторов крупнейших месторождений нефти на территории Казахстана, которые разрабатываются на основании соглашения о разделе продукции, в соответствии с которым Казахстану из этой нефти принадлежит в лучшем случае 20%. Я про 3 месторождения. Если брать все месторождения Казахстана, то чуть выше. Тенгиз, Кашаган и... Карачаганак. Вот. Там сидят иностранные компании, названия их хорошо известны: ExxonMobil, Eni, Shell, ну и так далее. И заставить их соблюдать квоты не всегда получается.
после того, как по СМИ прошли вот эти вот заявления, что ну все, Казахстан плюнул на ОПЕК+, просто в душу плюнул, и теперь будет делать все, что хочет. Последовало официальное заявление, такое, знаете, разъяснение со стороны Министерства энергетики Казахстана, что же имелось в виду и как это надо понимать. Из этого официального заявления следует, что участие Казахстана в ОПЕК+ является важным инструментом для обеспечения глобальной стабильности, создания условий для реализации национальных планов и привлечения инвестиций. Мы стремимся к конструктивной работе в рамках соглашения и выполнению наших обязательств. Классическое «нас не так поняли». Вот. Понимать надо вот так, что, ребята, не разбегаемся, мы следуем нашим обязательствам. Просто как только ОПЕК+ предпринимает какие-то действия, которые направлены на стабилизацию рынка, следуют новости. ОАЭ выходит из ОПЕК+. Саудовская Аравия недовольна поведением ОПЕК+, и будет увеличивать добычу. Ну и так далее. Вот Казахстан очень недоволен и скоро выйдет из соглашения. На что это влияет? На цены. Точнее, на настроение. Ожидают на фоне этих настроений начинают ожидать избытка предложения. Цены падают. Какая неприятность. Это рынок ожиданий. И поэтому словесные интервенции действительно разворачивают его порой в самые разные стороны. Я предлагаю тут на пару вопросов ответить и перейти к поставкам газа в Иран. Да, обладатель первых в мире запасов газа будет поставлять обладателю вторых в мире запасов газа, и в этом нет ничего удивительного. Больше того, там еще участвует и четвертый номер в табеле о рангах, я имею в виду Туркмению. Здравствуйте, пишут нам. Как думаете, совместный контроль Запорожской АЭС возможен? И зачем отдавать такой актив при наличии дефицита электроэнергии в ЮФО? Я лично сомневаюсь, но, может, Борис сейчас скажет «да». За нас с Александром все сказал генеральный директор Росатома, назвав такой вариант ненаучной фантастикой. Соглашусь. Больше того, ни разу от официальных лиц США мы таких предложений не слышали. Мы их видели в самых разных газетах, входящих во Всемирный информационный холдинг. Один Bloomberg сказал, сокращенно ОБС. А отдыхать поехали самые уставшие, кто успешно капитализировал труд шахтера. Прекрасная шутка. Мы оценили. Нас объяснили, почему вопросов не было. Очень внимательно все слушали про бензин. Всем очень понравилось. А почему у нас в колонках одной и той же сети цена на топливо может отличаться на 2 рубля, даже если колонки находятся с двух сторон одной улицы? К слову, в Беларуси цена всюду фиксирована. Беларусь, знаете, еще и немножечко меньше Российской Федерации. Тут вот такой вот момент. И другой принцип ценообразования. Тут вот это играет роль. Официальное объяснение этому феномену в том, что разная цена аренды. Да, может быть, это сторона, я все понимаю, но может быть, это 2 стороны одной улицы, но вот одна сторона относится к одному району, там дороже, другая к другому району, там дешевле. Вот такое есть. С одним владельцем земли договорились так, с другим иначе. Вот. Короткий вопрос Борису Леонидовичу. Правда ли, что Запорожская атомная электростанция электроэнергии сейчас технически ее электроэнергии сейчас технически снабжает Украина? Отсюда их притязания и притязания Трампа. Электроэнергию с 22 года, с осени 22 года подают из Крыма. Построены 2 новых линии электропередач. За оперативность разработки этого проекта и его реализацию действительно огромное спасибо Министерству энергетики. Сработали, на удивление, быстро, точно. С ценой топлива в стране творится полное безобразие. Нет. Не полное. Рынок. Не полное. Не полное. Вот поверьте, может быть гораздо хуже. То есть у нас с 2018 года попытались помирить новации в налогообложении и окружающую действительность. Помирили так, что оно так работает. Оно работает. Понимаете, оно работает. Вот и страшно трогать, потому что, может поломаться. Была песенка «Дом, который построил Джек». Рынок, который построил Минфин. Вот. Особенно в Крыму, значит. Только сегодня, Да, просто дело в том, что у нас обратили внимание на второй фактор, который я упоминал, договоренности с нефтяниками о сдерживании роста цен на их заправках. Сколько заправок наших крупнейших нефтяных компаний в Крыму?
Вертикально интегрированных нефтяных. Вертикально интегрированных. Но все крупнейшие вертикально интегрированы, поэтому это будет плеоназм, если мы будем... Это ноль. Ноль. Поэтому на кого ориентироваться? Ни на кого. Вот оптовая цена. Вот, да, если кто-то хочет знать, что было бы с Южным федеральным округом в целом, без вот этого фактора договоренностей, ну, вот такие были бы цены. Или выше. Ну, еще раз, вот сети вертикально интегрированных компаний – это ориентир. Любой независимый игрок понимает, что если у него затраты выше, и он поставит у себя ценники выше, к нему просто никто не приедет. А в том случае, если вот таких заправок сетевых крупных компаний нет, независимые компании действительно стараются учесть все свои расходы. Расходов достаточно много. Нефть, если приобретаешь по биржевым ценам, надо доставить до места. Очевидно, надо на какой-то нефтебазе это похоронить. Необходимо заплатить все налоги, оплатить все расходы, связанные с розницей и так далее, и так далее. Вот они видят, какая у них себестоимость, добавляют какую-то маржу. Ориентироваться не на кого. Был бы рядом кто-то крупный, ну, пришлось бы подстраиваться под него, а так нет.